Забивные малолетки. Мне кажется, я не устану рассказывать про них истории. Как-то я и шла с нашей прогулки с подругой. Ко мне подходит такая девочка, такая: привет, давай дружить. Но я сказала, что нет, тем более я опаздывала домой. Как оказалось, ей было 7 лет. Я начала от нее уходить, и она меня догнала и ударила, по плечу. Она мне говорит: в смысле ты со мной дружить не хочешь? Давай сейчас встретимся на забиве, я своего парня позову, и мы тебя уроем. Ну а я-то шо? Я сказала: давай. Она сказала: тогда встречаемся в 5 часов возле 6-й школы. Точнее, за ней. И мой парень тебе наваляет.